очаге догорают поленья, рождая тепло. Время горьких потерь за порогом во тьму утекла. Закрывай свои глазки, пусть дышит покоем земля. Здесь никто не посмеет обидеть сегодня тебя. Там, где льды обнимают границы невидимых стен, мы устали от войн и кровавых жестоких измен. Пусть метели поют, убаюкав тревожную рать, я останусь с тобой, чтобы сон твой от бурь охранять. Искра под теплым крылом у огня. Ночь за порогом сегодня не тронет тебя. Где-то беснуется ветер, срывая мосты, но до рассвета в ладонях укроешься ты. Выгорит горе, отступит шальная беда. Дом тебя примет, как камень скрывает вода. Слушай, как дышит в печи укрощенный пожар. Сон твой хранит этот древний пылающий дар. Спи, не тревожься, пока я на страже стою. Слушай сквозь дрему негромкую песню мою. Спи, моя птица, не бойся пугающих снов. Утро поднимется с горных немых валунов. Тот, кто полюбит дорогу, сквозь хаос найдет. Даже сквозь пепел и едкий удушливый лед. Даже сквозь морок предательства, холод и дым выйдет навстречу к тебе, оставаясь живым. Руки согреет и скажет простые слова, чтобы душа, словно искра, осталась жива. О, как обманчива сила слепого огня! Может сгубить, а может согреть и обнять. Там, где слабеют сердца под дыханием зимы, искорка света важнее, чем полчища тьмы. Сила не в том, чтобы мир в пепелище сжигать, а в мастерстве этот трепетный свет удержать. Истинный воин не тот, кто приносит золу, а удержавший свечу на ледяном ветру. Кто, забывая про гордость и тяжесть кольчуг, греет дыханием озябшие пальцы от рук. Там, где другие ломают миры пополам, жизнь прорастает назло раскаленным углям. В самом жестоком бою побеждает не сталь, а заслонившее детство немая печаль.
там, за высокой стеной, мир задыхается болью, глухой пеленой. Режут границы по судьбам, по душам, по снам, счет предъявляя незримым, забытым богам. Только в ладонях, что крепко скрывают тебя, хватит защиты и света до нового дня. Пусть этот мир не прощает ни слабости, ни страх. Я пронесу твое сердце в надежных руках. Слезы ронять не порог. В каждой слезе растворяется горький урок. Тот, кто над горем чужим не уронит слезу, станет золой, бесполезной в лихую грозу. Сила не в том, чтобы камень в груди воспитать. Сила, разбившись, надежду по крохам собрать. Помни, мой свет, у огня есть другая черта. В нем не всегда только гибель и пустота. Пламя сберечь может дом у обрыва беды, если согреть им остывшие чьи-то следы. Странно тасуют колоду законы судьбы, ищут врага, а находят финал для вражды. Там, где казалось, что кровь не искупит вину, нежность внезапно сжигает дотла пелену. Лед векового проклятия и гордость снегов тают от тихих, несказанных вовремя слов. Сильный не тот, кто заставил другого упасть. Сильный отдаст за любимого полную власть. Тот, кто не мстит, а протянет ладонь для врага, сможет сберечь от падения в бездну себя. Спи, моя гордая, этот безрадостный час канет во тьму, не сломав ни надежды, ни нас. Тот, кто однажды в метели дорогу терял, выйдет на свет, где маяк для него засиял. Пусть за спиною остались лишь пепел да дым, дом не в камнях, он становится местом святым. Дом — это эхо надежных, любимых шагов. Если разрушатся своды и рухнут мосты, домом становится тот, в кого веришь лишь ты. Если в нем ждут и назад уходить не велят, если с любовью и верой в глаза поглядят. Ты маршал, но ты женщина. Ты не оставишь меня? Я должна уйти, но я постараюсь вернуться.
дитя снежных, суровых и гордых ветров. Я укрою твой сон от предательства, страха и слов. Мы из разных миров, где столетиями длилась вражда, где кровавым по снам расходилась живая вода. Но когда рухнут своды и правда шагнет за порог, мир спасет не владыка, не закон и не огненный бог. Мир спасет эта нежность, застывшая в сердце комом, та, что стала для девочки с севера искренним сном. Спи, моя смелая, если дорога страшна, и меж душами встала из льда и металла стена. Тот, кто с яростью гнал тебя в самую черную пасть, сам сорвется во тьму, не успев до рассвета упасть. Но не сталь разрешает сомнения в промерзшем лесу, а тепло твоих рук, что удержит врага на весу. Там, где долг обернется проклятием и кровью на льду, ты разделишь с ним эту холодную злую беду. Что стоит вся наша мудрость и древняя власть, если не дать нашим детям спокойно поспать? Правда не вправе карать за чужую вину, правда в тепле, что вернет в эту землю весну. Мудрость не в том, чтобы сердце зашить в монолит. Мудр лишь тот, чья душа за другого болит. Только тогда вековая глухая вражда сгинет, как в землю уходит бесследно вода. Пусть за спиною остались лишь пепел да дым, путь возвращения станет для сердца святым. Только не верь тем, кто шепчет, что выхода нет. Ночью всегда зарождается новый рассвет. Спи, моя милая, черная ночь не навек сможет согреться уставший в пути человек. Даже когда за спиной остаются кресты, знай, что в огромной вселенной не брошена ты. Искра под сердцем упрямо и ровно стучит. В самой глухой темноте словно солнце горит. Спи под покровом незримой, надежной руки. Спи, пока звезды мерцают вдали у реки. Если однажды погаснет спасительный знак и опустится густо пугающий мрак, слушай не страх, не чужую пустую вину. Слушай, как сердце зовет за собой тишину. Если дорога внезапно уйдет из-под ног, если в ладонях останется пепел и долг, помни, не тот побеждает в глухой темноте,
кто полыхает сильнее других в высоте. Пламя живет не в смертельном ударе клинка и не в слепом торжестве своего марш-броска. Пламя живет, если в самой жестокой беде ты не отдашь свое сердце холодной вражде. Спи, моя искра, под теплым крылом у огня. Пусть эта ночь, словно щит, укрывает тебя. тот, кто однажды сумел Это чудо сберечь, сможет спиною над черною пропастью лечь. Спи, моя птица, рассвет загорится вдали, даже сквозь слезы к нему неустанно иди. тот, кто так любит дорогу, сквозь хаос найдет, даже сквозь холод, сквозь пепел и крошащий лед. А когда утро коснется морозного окна и отбежит, растворится глухая стена, ты не забудь, моя искра, простую деталь. Тихое пламя прочнее, чем крепкая сталь. Пусть мы из разных, враждующих издавна стай, Ты никого и никогда в беде не бросай. спи, моя северная, Спи, не страшись ничего, завтра начнется великое время твое. Спи, я на страже. Я здесь. Спи, как спала я когда-то в отцовских руках, пока буря металась в холодных и темных веках. Этот голос мужской, что звучал над кроваткой моей, стал путеводным огнем среди самых отчаянных дней. Он поет сквозь меня через время потери и боль, оставаясь щитом, принимая бессонную роль. И теперь я пою эту песню над люлькой чужой, чтобы ты навсегда назвала это место душой. Спи, хороший мой, шрамы затянет весна. Даже если сегодня нам всем не добраться до сна, тот очнется от бреда, не веря глазам и рукам. Долг за жизнь, словно цепь, не позволит распасться мирам. Острый лед его взгляда растает в ладонях твоих, ибо пламя не жжет, если бьется одно на двоих. Он
Он придет за ответом, а встретит прощение и дом, чтоб стоять за тебя, став надежным и крепким щитом. О, как сложно сломать то, что строилось 1000 лет. Проще выхватить меч, чем искать милосердный ответ. Проще бросить в костер, чем заставить себя отступить. И намного сложнее поверить, принять и простить. Но в сплетении магии, где торжествует зима, только искра надежды способна разрушить тюрьму. Тот, кто клялся убить, станет самым надежным плечом, заслонив свою женщину верным и крепким мечом.